Значит, вы как каббалист можете сегодня спокойно видеть причину любого события? Конечно, но дело не в этом, я не знаю только будущее. Потому что будущее зависит уже от нашей свободы воли. Тут уже мы можем выбирать, по какому пути идти. Но целью задана, а дойти к ней есть разные пути. Свобода воли моя определяется. Я хочу иду на охоту или хочу не иду на охоту? Нет, это вами командует. Это вы кажется вам, что вы хотите, и вы идете. То есть, как будто кто-то на вас наводит какие-то волны, и вы выполняете. Но вам кажется, что это вы. Вполне нормальная картина, да? Можно понять ее? Ну, да. Да, управляемый. Вот так вы управляетесь. Есть возможность приподняться над этим управлением и начать управлять собой сам. Но, если вы понимаете, для чего это управление и где его цель.